посмотрим. Стучит, гремит и так далее. Так, думайте о себе, никого больше не загадывайте. Так, что у вас? Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Стучит, мужчина какой-то к вам спешит, стучит. Мужчина достаточно энергичный, такой огненный, страстный мужчина. Мужчина идет с хорошими вестями к вам. Мужчина такой, знаете, какую-то приятную весть принесет. Неожиданно, если вы с ним не общаетесь, то это будет неожиданно для вас проявление, причем приятное. Стучит, гремит. Гремит ожидание какой-то радости. Почувствуете какой-то некий триумф. То есть вы как вы почувствуете, увидите, вернее, перспективу какую-то для себя. То, что для вас казалось туманным, для вас прояснится. У вас как стимул появится, надежда появится на новое развитие, на новое улучшение, на какую-то взаимность с кем-то. Дверь откроет. Дверь откроет. Вы для себя какое-то решение приняли уже. И теперь ждете его результата. Решили не останавливаться на достигнутом, на принятии своего решения. Здесь причем мужчина тоже, о ком вы думаете, принял для себя решение. Мужчина хочет быть с вами. Мужчина решил быть с вами именно. Причем в достаточно серьезных отношениях, вплоть до официального брака. На сердце. На сердце вы в своих размышлениях, каких-то анализах, где-то вы, может быть, не верите в какие-то ситуации, пытаетесь что-то анализировать для себя. Телефон зазвенел, значит подтверждение. Телефон, если у меня издает звуки, то подтверждение каких-то слов моих. Сочетание дверь откроет на сердце. На сердце, да, вы со своими размышлениями о мужчине, который на данный момент к вам в холоде. Мужчина, который почему-то вам не доверяет, но мужчина все же хочет быть с вами, но не торопится в своем проявлении, но будет проявление. То есть кто о ком вы думаете, он все равно даст о себе знать, он вас не забыл. Но сейчас пока что в некой паузе, в отстранении каком-то от вас. Вы почувствуете все же стабильность с этим человеком. На сердце. Под сердцем ваши мысли, ваши фантазии, ваши надежды, ваши желания на какое-то будущее, которое в вашем понимании затянулось. И знаете, как вы немножко из-за этого раздражаетесь. То есть переживаете, да, что что-то затянулось очень сильно, и вы как не верите, что это может быть. Ну, зря не верите. Сомневаться не стоит, нужно брать ситуацию в свои руки и идти к новым вершинам, новым горизонтам, потому что любовь все равно с вами. И сердце успокоит, хорошие перспективы на будущее, хорошее начало на будущее. То есть тут хорошие горизонты вас ожидают, тут благополучие в семье может быть у вас. Но опять-таки нужно что-то делать, а не изображать из себя жертву и думать, что все закончено. Нет, мужчина тот, о котором вы думаете, такой достаточно характерный, он здесь тоже в ожидании. Здесь он такой не глупый человек, но не показывающий свои эмоции. Здесь хочет с вами встречу, но пока что эта встреча не получается. Но он найдет, как эту встречу организовать. Ему не хватает вас, как бы там вы не думали уже себе, что здесь стоит точка. Нет, не точка. Здесь будет развитие отношений с этим человеком. Вы себя здесь зря изводите мыслями, что все закончено. Ничего не закончено. Здесь будет новый виток отношений, новое развитие отношений. Они пойдут, причем совершенно по-новому, в более гармоничной фазе. Не забывайте, что здесь стучит, гремит, дверь откроет мужчина, с которым у вас будут официальные отношения. Если вы уже в официальных отношениях, эти отношения укрепятся, улучшатся, если какой-то кризис. Прекрасный расклад.